Ось на унікальному та масштабному демотурі, який представляє компанія New Holland GriCalche вперше в Україні. Національна кампанія New Holland Demotur 2014 стартувала 1 квітня і проходила протягом місяця під слоганом Holland завжди поруч. За цей час команда New Holland відвідала 15 областей України, здійснила 15 незабутніх зупинок. Усі відвідувачі Демотуру переконались у перевагах високопродуктивної та надійної техніки New Holland. Та мали змогу познайомитись із командою спеціалістів, яка завжди поруч, яка готова до плідної та взаємної співпраці. На кожній зупинок демотуру гості мали можливість оцінити можливості техніки Holland під час тест-драйву, взяти участь у цікавих лотереях, відчути дружелюбну атмосферу і, звичайно ж, командний дух. This is my first uh, time in Ukraine. I have really enjoyed it. Uh, to me, uh, going on the demo tours, meeting the customers in the field is a primary activity. It's always nice, it's always a pleasure to go and meet the customers in the field, hear what they're thinking, uh, understand their needs, and try and help them the best we can. Clearly, uh, the region I'm responsible for is, among other things, Europe. And within Europe, uh, Ukraine is one of the uh, biggest areas in terms of potential. Uh, for new holland, we have put ukraine on the map as, uh, as one of the most important markets for future growth for europe. so, of course, we will continue to support ukraine, we'll continue with these types of events, but also with new products suited for the ukraine market, uh, activities suited for the ukraine market, and we will continue to develop our dealers, our service, and our parts in this region. it's a very important region for us. Представлена ну, практически вся линейка компании New Holland и э, трактора и комбайны. Э, сразу говорю, что целью данного димотора была, помимо общей презентации, некоторое смещение акцента, потому что э, многие из, трак, из класса тракторов знают, что самые популярные это 300 лошадиных сил. Это э, трактор Т8390, э, напротив которого мы стоим. Тем не менее, э, у э, New Holland а есть трактора в другом сегменте, это трактор т 7060 номинальной мощностью 213, максимальной 242. И трактор в малом классе, отличная альтернатива МТЗ, это трактор ТД-5-110. Из комбайнов были представлены CR-9080, самый продуктивный двухроторный запатентованная система Twin Rotor. Комбайн CX-6090. Хотелось бы отметить, что, во-первых, сама компания New Holland достаточно с давними корнями и с огромным техническим потенциалом, с огромным опытом, накопленным за все это время. В плане преимуществ, ну, комбайны достаточно известны. По тракторам бегло могу сказать, Т8-390 это самая длинная колесная база, безусловно, в что обуславливает его устойчивость, плюс э, системы управления мощностью, скоростью, переключения передач, э, двигатель, который разрабатывался под этот трактор, экономичный. Вот, э, делает его, скажем так, в классе в соотношении цена-качество лидера. Да, на, самом, на сегодняшний день один из самых популярных тракторов. Э, ТД-5-110, э, его основные преимущества, прежде всего, нужно отметить, наверное, эргономику по сравнению с МТЗ, там себя совершенно по-другому чувствуешь, раз во-вторых, трактор полностью герметичная кабина, опять же в отличие от МТЗ, то есть отлично он работает с прицепным опрыскивателем, нету риска для механизатора, три фильтра два внешних, один внутренний на рециркуляцию с возможностью установки угольных фильтров и плюс начинка, он сам по себе простой, но в то же время очень функциональный, система Быстрого поднятия опускання навески. Темотур виконав свою місію, а для вас це початок нових можливостей з компанією New Holland Agriculture.